Всем привет, дорогие друзья! С вами снова Андрей Неретин, и сегодня мы будем делать поставушку на щуку и судака. Для этого нам понадобится... Мы взяли вот такую плетеную леску диаметром 0,3. Такая леска подходит для ловли щуки и судака. Можно и флюорокарбоновую леску. Нам понадобится вот такой вот обычный поводок. И вот такой вот тройник. Для изготовления нам понадобится еще вот так, вот такая вот бутылка. Мы взяли бутылку объемом 1 литр. Так, ну что же, давайте приступать к изготовлению нашей поставушки. Погнали. Берем бутылку. Берем плетеную леску и наматываем, привязываем плетеную и привязываем плетеную леску вот сюда. Так, я дальше. Так, теперь наматываем плетеную леску на бутылку. Намотанной лески зависит от глубины вашего водоема. Так, ну что же, давайте намотаем леску на бутылку. Я думаю, нам хватит. Отрезаем лишнее. Делаем петлю и привязываем поводок. Так, ну что же, вот такая вот у нас получилась петля. Теперь к ней привязываем поводок. Теперь к ней привязываем наш поводок. Дорогие друзья, пока я привязываю поводок, хотел бы вам сказать то, что если на канале будет 50 подписчиков или 20 лайков под этим видео, я сделаю розыгрыш на 3 кормушки сеткой. Условия розыгрыша очень простые. Остальное только за вами. Всем удачного просмотра. Просовываем нашу петлю в карабин. И продеваем через петлю на леске наш поводок. Тем самым поводок затягивается. Так, ну что же, вот так вот мы прикрепили наш поводок. Теперь прицепляем наш тройник. Как эта снасть работает на воде? Погнали. Так, первым делом поставушку заполняем водой. Не до конца. Еще. Можно налить примерно 700 мл воды. Тем самым, чтобы бутылка на водоеме не уплыла. Потом насаживаем на тройник живца и опускаем его в воду. Отматываем то количество, которое вам нужно для вашего водоема. Это зависимость от вашей глубины водоема. Ложим бутылку, отматываем. И ложим бутылку вот так. Вот в таком состоянии должна быть ваша бутылка. Дорогие друзья, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Ссылочка на сбор средств на экшн камеру будет в описании. Всем пока!